Эта дискообразная рыба больше похожа на космический объект, чем на подводного жителя. Но мола-мола, или луна-рыба, давний житель океана. Если ты размером с грузовик, то можешь направиться, куда пожелаешь. Большую часть времени она проводит в поисках своей основной добычи – медуз. Медузы не слишком питательны, поэтому большую часть времени луна-рыба ест. Но сейчас ее мысли заняты не едой. Сегодня она вынырнула на поверхность, чтобы решить более сложную задачу. Это дело интимное. Паразиты. На луне-рыбе может жить до 40 видов паразитов. В морском мире не стоит пытаться избавиться от них самостоятельно. Ищите ламинарии. В этих зарослях живут калифорнийские полулунники, которые с удовольствием помогут решить эту проблему. Странно? Возможно. Но это именно то, что доктор прописал. Даже в дикой природе приходится ждать в очереди на прием. Луна-рыба плавает рядом, пока не подходит ее очередь. Рыбки-чистильщики закончили работу, но даже им не удалось справиться с некоторыми паразитами. Луна-рыба ищет специалиста – морскую чайку. Чайка проводит хирургическую операцию и достает последних паразитов. Наконец, свободная и чистая, луна-рыба может вернуться к еде.